Морозец трещит за оконцем, и вьюга поет, и метель, а дома играет скрипка, нежнейшая карусель из звуков, волнений и тонов, из ласковых нежных частот, теплом от свечей веет. Свет озаряет весь дом. Свет свечи горит в ночи. Свет свечи на возвышении. Светом истины открыт радости. Благой свершение. И улыбка всякий миг сердцем и устами, а в душе светлейший херувим воспевает огненными Бога славя. Скоро, скоро Новый год, скоро праздник. Ах, улет, творчество потоки льет радости, объятий, счастья. Каждому открытка в сияет солнце, ясный день, и лапы мягкие подушки, и елей укутанных под плед, белейших хлопьев солнечной опушки. Сияет солнце в тишине, лесная сказка всюду дремлет. Хрум, хрум, то синеет. Молчащий шепчет шаг молвы. Уа-уа! То лес ему в ответ совиным криком стелет. И в воздухе витает серебро, окутывая путника еще теплее. Мороз и солнце в радости огонь так воплотились в этой зимней дреме. К пейзажу утро в лесу. Ангел летит, добрый весть несет, весь город ждет, июля ждет, от Бога славный наш посланник.
благостью и радостью в каждый дом идет. Христос родился, Христос пришел. Звезда всем объявляет в мире, и свет ее увидеть каждый смог. Воистину проснуться в вере. Однажды в солнечный денек зайчишка вышел прогуляться. Летел на мордочку снежок, в ответ ему зайчонка улыбался. Снежинки кружат хоровод, прекрасный вьюги увертюра. Ах, солнечный сияющий денек, так радость явлена в натуре.